Почему чихание приносит облегчение? В процессе чихания в организме могут высвобождаться эндорфины, которые являются естественными обезболивающими и могут вызвать кратковременное ощущение удовольствия или облегчения. Еще чихание помогает быстро избавиться от частиц, вызывающих раздражение, благодаря мощному выбросу воздуха из легких через нос и рот. Апчхи – это рефлекс, и завершение рефлекторного действия часто сопровождается ощущением завершенности и облегчения. Если перетерпеть чихание, вызванное аллергией или простудой, можно усилить симптомы, такие как заложенность носа. В редких случаях сильное сдерживание чихания может привести к более серьезным последствиям, таким как повреждение барабанных перепонок, разрыв сосудов в глазах или даже грыжу.